Добрый день, уважаемые зрители этого ролика. Многие владельцы небольших загородных домов мечтают о том, чтобы у них в доме была собственная печка. Но при этом небольшие размеры помещений не позволяют им положить кирпичную печь или установить отопительный котел. Но даже в этом случае есть решение, которое наверняка поможет вам реализовать вашу мечту. Эверест представляет свою печь Эверест F7. Это замечательная, компактная, очень симпатичная и красивая чугунная печь, которая может быть размещена в любом, даже самом маленьком доме. При этом эта печь отапливает достаточно большое помещение. Она рассчитана на объем помещения больше 150 кубических метров. Чем же, кроме компактности, примечательна эта печь? Конечно же, это вот такое большое, почти панорамное стекло. Это очень удобная дверка, в которую встроена система подачи воздуха для колосникового горения. И мало того, у данной печи вот здесь реализована система, которая называется чистое стекло. Подача воздуха через верхние щели над топкой приводит к тому, что стекло во время горения дров в печи не коптится и не засаживается. Оно остается практически кристально чистым, и через него вы можете наблюдать огонь. И еще одна характеристика печи, которая делает ее незаменимой в маленьких сборных щитовых и каркасных домиках. Ее вес составляет всего 66 килограммов. То есть для того, чтобы установить эту печь в вашем доме, нет никакой необходимости устраивать специальный фундамент или усиливать полы. С такой массой, я повторю, всего 66 килограммов, печь встанет на уже существующие полы и замечательно будет чувствовать себя в любой из ваших комнат. А теперь я предлагаю вам более подробно посмотреть на технические характеристики печи, ее размеры, ее возможности. Конечно же, мы обязательно заглянем в топку, посмотрим, как все устроено внутри. Конечно же, мы обязательно растопим печь и покажем вам, как она работает в самом деле. Кроме того, мы планируем снять замеры с самой печи и на некотором расстоянии от нее, для того, чтобы показать, каким образом происходит нагрев воздуха в помещении рядом с печью. Компактность печи, которая сочетается с высокой теплоотдачей, обеспечивается прежде всего форм-фактором самой топки. Вы видите, что это достаточно высокая, как бы обрезанная с двух сторон бочечка. Даже при открывании дверка выходит вперед всего лишь на 33 сантиметра, что обеспечивает размещение печи в любом самом ограниченном пространстве. Система «Чистое стекло» состоит вот из этих отверстий, которые закрываются заслонкой. При сдвигании рычага вправо мы открываем отверстие и позволяем воздуху проходить через них и попадать вот сюда на стекло. При необходимости обеспечения длительного горения мы можем просто частично или полностью закрывать эти отверстия. Во время топки система «Чистое стекло» полностью перекрывается верхним краем дверки. И никаких отверстий на передней поверхности топки мы не видим. Вот эта круглая поворотная ручка в нижней части дверки позволяет регулировать объем поступаемого в колосниковую зону воздуха. Когда мы открываем ручку, мы увеличиваем поступление воздуха. Когда мы заворачиваем ручку и закрываем, то мы уменьшаем количество поступаемого воздуха вплоть до полного его отсутствия. Керамический шнур и вот этот бортик по периметру всех отверстий топки при закрывании обеспечивают практически полную герметичность дверки. Воздуха поступает очень и очень мало, и именно это обеспечивает длительное горение топлива внутри топки. Но давайте мы заглянем в саму топку и посмотрим, что же есть там. Стенки топки выполнены с небольшим оребрением. Они не совсем ровные. Это позволяет печи Эверест F7
более эффективно снимать температуру с горящего пламени и передавать ее наружу. Отверстие в дне топки – колосниковая решетка. Но только, как видите, здесь отверстия относительно малы. Для того, чтобы даже в режиме полного открытия заслонки на передней поверхности дверки количество поступаемого воздуха было ограничено. Ну что же, я предлагаю растопить нашу печь и посмотреть, какие температурные режимы выдаст она нам во время своей работы. Давайте посмотрим, что сейчас происходит. Система подачи воздуха в колосник, вот я ее открываю, она у нас практически полностью открыта. Система подачи воздуха на стекло у нас тоже открыта. У нас хорошо закрыта дверка и, конечно же, у нас открыт полностью шибер. Вот сейчас наши дрова начинают разгораться, и мы с вами засекаем время. В камере сгорания достаточно дымно, но зато очень хорошо видно, как поступающий через систему чистое стекло воздух отсекает дым именно от самого стекла. Он как бы уводит дым вниз, дым немножко заворачивается. Посмотрите, как разгорелось пламя. Вы посмотрите, как оно стремится наверх, вырваться в дымоход по направлению движения тяги. Но зуб-отбойник, который наискосок стоит внутри верхней части топки, не позволяет пламени прорваться в трубу, он заворачивает его, заставляя дымовые газы догорать именно в камере сгорания. Посмотрите, как работает система чистое стекло. Нет ни копоти, ни сажи, все абсолютно чисто и красиво. И вы можете отлично видеть горящий живой огонь. Прошло уже полчаса с того момента, как мы растопили нашу печь. Казалось бы, это относительно небольшое время, но давайте снимем параметры и посмотрим. Одно могу сказать уже сейчас. Стоять слишком близко к топке некомфортно, потому что от нее идет достаточно заметное сильное тепло. На верхней крышке 300 градусов, 290, 300. Но и даже наша печь Everest F7, цифра обозначает как раз мощность, она мощностью 7 киловатт, и то уже дает на выходе достаточно комфортную температуру. Всего через полчаса от начала топки. От начала топки нашей печи прошел час. Сейчас самое время положить 3-4 полежка, полностью перекрыть доступ воздуха, перевести печь в режим экономного или длительного горения и посмотреть, как долго она будет поддерживать такие температуры и как долго будут на этот раз гореть в ней дрова. Приступаем. Вот у нас 4 полена, каждый из них весит примерно килограмм. Сейчас дадим огню чуть-чуть разгореться, дрова схватятся, и после этого можно переводить печь в режим экономного горения. Вот дрова уже разогрелись достаточно активно, и можно переводить печь в режим экономного горения. За режим экономного горения отвечает несколько элементов печи. Ну, во-первых, это, конечно, задвижка в нижней части дверки, которая перекрывает доступ воздуха в колосниковую зону. Во-вторых, и об этом не стоит забывать, за скорость и интенсивность горения отвечает шибер, который находится на трубе. И в-третьих, но в достаточно малой степени, наверное, процентов 15-20, воздуха все-таки будет, конечно же, поступать через систему чистое стекло. И ее тоже надо перекрывать, если вы переводите печь в режим длительного горения. Вот я полностью закрыл отверстие, которое находится за ручкой и поддает воздух
в поддувальную зону, посмотрите, как сразу упал огонь. И это еще не закрыт шибер. Пламя горит в самом экономичном режиме. И такое ощущение, что дрова не прогорят никогда. Но на самом деле снизу они сейчас достаточно сильно подогреваются, и скоро за счет процесса пиролиза начнут выделять дымовые газы. И эти дымовые газы будут сгорать в верхней части топки. Мы на это обязательно посмотрим. Что же такое применительно к печи термин «северное сияние»? Да вот посмотрите, вот как будто бы ниоткуда возникают языки пламени, которые совершенно не касаются горящего топлива. Именно это сгорающие пиролизные газы. От высокой температуры горючие газы, которые содержатся в дровах, поднимаются вверх, где вспыхивают красивыми языками, которые действительно напоминают северное сияние. Вот сейчас этот эффект северного сияния очень хорошо виден в левой части топки. На часах 16:28. Вы видите, что поленья отнюдь не прогорели. Это еще не угли. Это вполне себе поленья цельные. И они будут гореть до состояния углей как минимум еще минут 40, а то и час. Давайте сейчас проверим температуры на поверхности печи и на наших стенах. Верхняя часть печи 270 градусов, 280. На дымоходе, вот здесь на выходе 165 градусов, вот здесь перед шибером 138. Та дальняя стена 26 градусов, за печкой стена 44 градуса, вот эта левая боковая стена 28 градусов и наша деревянная стена на парной 26 градусов. Печь показывает очень неплохую динамику поддержания температуры именно в помещении. Печь еще отапливает помещение, не просто поддерживает тепло, а понемножечку его наращивает. На часах 17:24. Мы начали топить нашу печь Эверест F7 в 13:27. Прошло уже 4 часа. Из этих 4 часов печь 1 час горела в интенсивном режиме, когда в нее было заложено 8 полешек дров. После часа такого горения все дрова прогорели, поскольку шибер был открыт и заслонка поддачи воздуха в поддувало тоже была открыта. И мы заложили всего 4 полешка, еще 4 килограмма дров, и поставили печь в режим длительного или экономного горения. Мы закрыли шибер, мы закрыли подачу воздуха в поддувальную часть и оставили печь гореть в таком виде. Вы видели, каким прекрасным было пламя. Вы видели эффект северного сияния, который отличает режим экономного горения от других режимов горения печи. И вот теперь, по прошествии 4 часов от начала горения, мы можем с уверенностью сказать, что печь-камин Эверест F7 из качественного европейского чугуна – отличное решение для небольших дачных домиков. Она очень быстро набирает температуру, она очень быстро нагревает помещение до комфортной температуры. И после этого в режиме длительного горения, в режиме экономии дров, она способна поддерживать эту температуру часами. А Эверест прощается с вами, желает вам всего самого наилучшего и говорит вам «до свидания».